Соловьев згорів в эфире. Он накинулся на росіяни. и публично їх у в проблемах российской армии. Не на фронте у нас беда, у нас в тылу беда. Дно пробито. Пропагандисты використовують прогноз погоды для залякувания европейцев. Погода хорошая. Для удара по Европе все благоприятствует. У России нет ракет, якими вони хизуються. Российский військовий публично выдал правду про брехню Путина. Буревестник. У нее заметность гораздо выше, чем у той же самой Х-111. Дальше, по Посейдону. Ну что, изделие пшикнуло. Вы дивитесь Ньюс 200, обовязково поставьте лайк. Мы начинаем! Истеричка Соловьев накинулся на россиян. Причина проста, они отказываются воевать за Путина. Через несколько недель продолжительность войны сравняется с Великой Отечественной. Когда говорят, а почему мы не достигли того же результата? А потому что не вся страна воюет. Верховный воюет. Правительство воюет. Администрация президента воюет. Губернаторы воюют. Так-так, очи Валыкибан, на Башини Вичка и Керусташу а не на Рублевскому напрямку. Губернаторы воюют. А вот дальше вниз. Вы что, настроение людям портить у нас Новый год? Не на фронте у нас беда, у нас в тылу беда. И с этим надо что-то делать. А что же делать, Володька? Вы и так усе своє не залякали, не уже есть ще какие варианты? Смерть Не к совести надо вызывать. А просто ничто так не убеждает людей, как характерный звук передернутого затвора. О, ну це новий рівень. Європі вже набридло погрожувати і пропагандося переключився на своїх же Росіяни, Як вам подобається? Ви ж цього хотіли, ну, дотерпілися. Родними, розумію, як вам нелегко. А ні, щось я погарячкував. У студії Соловйова все-таки накинулися на Європу. Куди ж без цього? Там заявили, що існування Європи закінчилося. Мда. Ну, чим не Північна Корея? В ГНДР показывали, что они выиграли чемпионат свиту с футбола, а тут показывают, что Европы не истнует. Да, Россия и Соединенные Штаты обсуждают все без Европы и решать будут все без Европы. Возможно, и судьбу Европы будут решать без нее. Россия и Соединенные Штаты. Это вполне возможная перспектива. Ну, если Соединенные Штаты еще выживут в том катаклизме, который их ожидает, это тоже открытый вопрос. В мтж нагадую размову пропытых мужики на кухне о другие ночи. Ну, Но с одними мы уже все выяснили. Сейчас мы выясним с этими. Могут ли они быть исторической формой существования государства и человека? Или не могут? Пока по отношению к Соединенным Штатам вопрос открытый. По отношению к европейским странам я считаю, что он уже закрытый. Вот этот вопрос. Історичне существование Європи і європейських государств закончилось. Закончилось. І ми з этого далі будемо сходити. Схоже, бутилка, у вас закінчилася. Усі ваші діти живуть і навчаються в Європі. Навіть донька вашого нелегітимного у Парижі живе. А ви тут і про те, що Європи не існує. Може вийде до людей, розкажете правду. Може пояснити, чому діти саме в Європі. Але ні, не можна. Росіяни ж тоді все зрозуміють і вийдуть на мітинги проти вашої постійної брехні. Хоча нікуди вони не вийдуть. Вони політикою не цікавляться. Ми новості не смотримо і вам советуємо. А От ще один і цинізм: син Соловйова живе в Лондоні. Це всі знають. Тим часом пропагандисти навіть у банальному прогнозі погоди умудряються погрожувати Британії. Погода хороша. Для удара по Европе все благоприятствует. Владимир Ильич, что скажу, гидрологическая обстановка в районе Британских островов позволяет маскировать все действия нашего военно-морского флота, поскольку здесь раскручивается исландская депрессия с очень сложными условиями, поэтому, ну что называется, к дну можно пускать одно за другим британское судно со всем их скарбом, ну чтобы, в общем-то, не было больше соблазна делать то, что они творят на акваториях морей и океанов. Помятыч, ну ты чего? Какие удары по Британии? Да что если нуля робитами маникюр и макияж? Ну не по батьковски это якось. Треба ж враховывать интересы своих детей. Ухо принесите! Ухо вышло из строя! Соловьев настолько загрався саме в войнушку, что забыл не только про сына, но и про то, что завжди мечтал провести старость самый в Европе. Ну а теперь остается только бредить про не победы российской армии в прямом эфире. Не, не очень, да. Поэтому еще не, шур... не, не понравился Абрамс. На него очень удобно залезать. Абрамс? Какое удивительное имя у партнера Соловьева. Шур... Не мне понравился Абрамс. На него очень удобно залезать. А, на свет... а если а на металлолом свет... сдать? А ну Вообще я вот, можно... э... нет, я на Можно подбитые... потом пару лет не работать. Я на подбитые и на Абрамсона, и на леопарк, я понимаю, Ну на... удобно заходить, удобно, прям там, так, И Брэдли я гонял, мне понравилось. Да, да, так на Трофином покатался, да. Ну, вот вот... Ой, Каскар, куда он там залезал? В максимум, куда он может залезть? Так это на Путинский, это я. <laughs> как его? Ну вы поняли. Так, досить на сьогодні пропагандистів. Побризкайте на всяк випадок екрани своїх гаджетів святою водичкою. Бо стільки гедоти з пропагандистських ефірів навіть техніка може не витримати. Російський військовий експерт, капітан третього рангу Максим Климов висміяв путінські ракети, якими дід розмахує перед усім світом. Це дуже захопливо. Послухайте. У нас починаються ігри в чудо оруже. Бурівеснік! Да, эта дура может летать ну, очень долго. Проблема заключается в том, что с точки зрения заметности, у нее заметность гораздо выше, чем у той же самой ХА-111. Сколько их там уже на Украине подозбивали? Дальше, по Посейдону. 42 года работ. Я напомню, что работы были начаты в 83 году. Я лично знал человека, который в том числе один из исполнителей, из трех, военный отдел ЦК, который давал старт этим работам. Человек был категорически против. Он просто выполнял приказ старших, старших начальников. Что у нас получилось? Если внимательно посмотреть результаты работ в Карском море, ну что, изделие пшикнуло, немножко пробежало. Пшикнула, как и пятая точка Путина, когда все поняли, что ракеты никакие. Но что, изделие пшикнуло, немножко пробежало. То есть 42 года распилов, грандиозных, колоссальные деньги запаханы. И самое главное, в тупиковую идею абсолютно. И опять же, на это колоссальный ресурс отвлекается. Никакого военного смысла Посейдон не имеет. Это абсолютно вбухивание средств в ничто. И я напомню, с точки зрения ценника, даже не носителей Посейдона, а тех же самых подводных лодок, например, типа, типа Ясень, которые имеют массу проблем с боеспособностью и которая лодка стоит одна примерно как 2, 2 миллиона FPV дронок примерно десяток хороших качественных. Эй, ты что себе взагалі дозволяешь? Хочешь сказать, что российская влада разыграла гроши, которые призначались на производство ракет? Ты не может такого быть, никогда такого не было и ось снова. Многие об этом говорили, думали и мечтали. Ничего подобного не происходило. Даже в планах не было. Ну ось, еще один новоспеченный, но агент на России появился. Конечно. Як же передбачувано, аналоговнятні поділки виявилися звичайною фантазією. Нічого нового. Тим часом у Росії тривають масові блокування популярних сайтів, месенджерів і застосунків. Учора Роскомнадзор захистив росіян від снапчату і фейстайму, а також від популярної гри Roblox. Скоро в Росії залишиться тільки один спосіб зв'язку: кажуть, найгірше за ці чужди вам за кордоні. Загалом захочете вибачитися перед українцями, телефонуйте в рейку. Хі -хі -хі. А це відео говорить про реальний стан російської армії. 2022 рік Кадиров хизується своїм непереможним військом. 2025 рік. Кадиров ледве збирає жменьку людей, щоб зняти ролик без зайвих слів. Порівняйте самі. Что осталось? Куда и поделился Напишіть и напишите в комментариях, как думаете. Приходимо до классики. Виткив за три дня до закінчимо за тридцать минут новая похмельная аналитика вид Ми Может, не говорим про то, что, ну наверное, при желании и при наших возможностях мы весь украинский конфликт можем решить за 30 минут и на этом все закончится. Больше не будет никакого. Несколько будет разговаривать, и как бы будь здоров. Гурулев, за 30 хвилин ты можешь закинчить только 2 по 0,5. А Будем прийти в студию и нести всякую маячню, чтобы тебе выдали третью. Естественно, дешевую, так сказать, какую-то водку. У нас вот это второе, о чем все нам рассказывают. Если мы где-то что-то применим, мы будем что? Изгоями, да? Ребята, я вас умоляю, в очередь выстроиться, дружить, потому что дружит что? сильными. В очередь, чтобы потом кто-то опять где-то не получил, тот то покупал это. Сгоден. Дружить с правдей сильными, але не не дов... Тоже тут мимо. Нельзя пройти мимо. Да? Что ж, зовсім кепсько. Ему не дают ни похмелитися, ни поштокать. Вы же знаете, что він штошник. Ни, то не дивиться. Это средство связи, что сами люди изобретают. Если мы что-то делаем, через 2-3 месяца русские находят что? Противоядие, то есть подготовки что? мобилизационного резерва. Я понимал, что я пойду через зону, что? Там, где будет нанесен туда. Но через 3-4 года это все может что? Серьезно измениться. Они подготовят уже ту такую... Что, мало? Ну что ж. Управление. Это что? Пошел высокорбитальная группировка, низкорбитальная группировка, да? Система разведки с глобальной ЧИХ Соединенных Штатов Америки. Оборона это что? Винуждены від боя. Те ресурсы будуть что? Накоплені. Дальше он знаходиться что в резерві, було роздроблено, что на, на разничной республіки. Ну так же? Ну так. Що? Весело? У нас ще багато веселого. Продовжуємо. Що ж робити? Шок, сенсация! Соловьев повязан из Америки и навед сам у цьому зизнавца в студии. Трамп журналистов, конечно, не любит. Это мы помним, да? Журналисты – это враги американского народа. Может, это и так. Можно с ним, наверное, это согласиться. Не знаю. Я почетный житель штата Алабама. У меня в грамоте почетного жителя штата Алабама не написано, что я враг народа. Нет, ну, я не думаю, что российские журналисты туда входят. А, а российские потом, журналисты не враги народа, да. А почему его до сих не иноземным агентом, это иное? Кстати, удивительно, что хотел Обама такой штат, почему не отняли -то? Я думаю, что они просто, просто забыли, да, да. даже не морочились на это просто, тело. Просто забыли. Тем не менее, когда то Но, это... Он, но согласитесь, это выглядело бы еще глупее. Там, там, да, там просто забыли, мы же просто не знали. Возможно, І да. Почесний житель Алабами. Може, він мав на увазі Алабая? Тоді логічно, він же сам є, дрібна блоха. Ви скітка не же кохає. Ні, до там многі нічого, кромі красивої грамоти і рамочки. Нічого більше це не дає нічого. Вот. Погодьте, що для нього найбільше підійшло б знання Почесний житель, Колими, правда ж? Пропагандистые так родили этим часовым видключением светла в Киеве, оголосили сбор грошей для Белгородской области. Спочатку процесса вывел Карнаухов. Мы нанесли удар по Киеву. Свет в Киеве нет, тепла в Киеве нет, воды в Киеве нет. Хорошо это или плохо? Я считаю хорошо. А теперь... Мы продолжаем сбор для нужд Белгородской области. Будем покупать приборы, которые позволяют обогревать помещения которые позволяют готовить еду. В общем, все, что нужно для тех, кто, извините, является беженцами, и те, кто проживает в домах, находящихся в зоне блокаутов. А еще в жены так весело, так? Нет, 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 нет. В общем, вылез из-за Киевский режим бьет по гражданской и энергетической инфраструктуре региона. Мы должны быть готовы ко всему. Тю, оказалось, что все доброе. Вот же вы, что пришло, не так? Не за планом, так? Все наши планы... виконуються. Це якийсь сюр Депутат Держдуми Делягін вимагає від маска вимкнути старолінк в Україні, інакше Росія відправить на орбіту фуру щебню. Здавалося б, це сон при температурі 39 але ні, це реальна заява. ребят, а почему бы нам не позвонить товарищу Маску, не сказать, дорогой товарищ Маск, отключите, пожалуйста, Старлинг на территорию Украины, которую мы не признаем Российской Федерации. Нафиг. А то мы вывалим пол КАМАЗа -щебня на орбиту, и вашего Старлинга не будет. А теперь пофантазуем. отзвони Гагарин и каже, Ну что, нащадки, освоите космос и далекие планеты, гидно несете спадщину? И еще щебни на орбиту? Навище! Основная проблема э, спутников это космический мусор. То есть э, спутник, который выводится на орбиту, он перестает работать. И дальше это просто кусок металла, который летит по орбите, создает угрозу. То есть если мы высыпем пол Камаза щебня на эту орбиту, мы не сильно затрудним мировые космические исследования. Отправить бы на орбиту всех путинских депутатов, вот это было бы реальное космическое сметье. Как вам так и? Путін знову відкрив свій Арішнік. Він заявив про серійне виробництво. Приступили к серійному производству ракетного комплексу в дальності далі Цікаво, що він говорив про це ще торік у листопаді, а також у серпні. Ну, вік бере своє. Забув дідок. Це ж було вже. Хм, може, перед тим як дати ранкові пігулки, Пісков сказав йому, що зараз 2024 рік. Приступили к сірійному производству ракетного комплексу середньої далі Арішнік. Можна сміливо сказати одне якщо Путін щось обіцяє, цього точно не буде. За 25 років він це довів, і максимум, що він може виробляти, це не Арішнік, а пюрешнік і того власну валізу. Путінський співак Ротом Газменом виліз з підвалу і заявив, що тепер саме час покарати країни Балтії. Победим, Я думаю, что выхода не будет, как или опять вся Прибалтика будет с Россией, или сто процентов мы вот этот коридор, который они перекрыли, доступ к нашему региону. Мы им отдали Клайпеду, да? У них не было выхода вот Балтийское море. Это вот отдали половину Курской косы. Мы вот это вот им все отдали. Вот как они себя ведут после этого? Как можно их не наказать? Ну, надо. Надо поставить очень надо и тогда уже. Раз вот так, то по-другому должно быть. Ех, Єсеул, поскакав би ти вже до Кобзона. Скільки можна нести цю маячню? На протяженні 20 років. Знаєте, що найсмішніше у цьому відео, що Газманов вживає слова Я думаю? Чим ти можеш думати, Олежо? Не обманюй себе. Побідім. Я думаю, що виходу не буде, як Ілі, опять вся Прибалтика буде з Росії. Шановні жителі Естонії, Латвії, Литви, напишіть у коментарях, що думаєте про таку заяву Газманова. Импортозаміщення по путински Нива, як МЛС, это за немецьке авто, взломалась просто в салоне. Нива, пожалуйста, я тебя очень пошел. Скажи, что мне это показалось. Скажи что-то не твое. 30 километров пробега. Доброе утро. Даже новое в салоне ломается. Чего скажите? Скажите спасибо, что хоть до салона доехали. Спасибо. Скажи что-то не твое. 30 километров пробега. Это это они просто от счастья обделались. Боже, вы в России, а не в Америке. Mm -hmm.